Каждое утро, когда мы просыпаемся, у нас появляется 24 совершенно новых часа для жизни. Какой драгоценный дар! У нас есть потенциал прожить этот день таким образом, чтобы эти 24 часа принесли мир, радость, счастье и нам, и другим людям. Ходить по воде – это не чудо. Чудо – это ходить по земле и ощущать себя живым здесь и сейчас. И улыбаться. Прозрачное небо над нами, и чайки кричат над волнами, кричат, что рядом будем мы всегда, словно небо и вода. Смотрю на залив, и ничуть не жаль, что вновь корабли уплывают вдаль. Плывут корабли, но в любой дали не найти им счастливей любви. А над морем, над ласковым морем мчатся чайки дорогой прямою, и сладким кажется на берегу соленый губ. А звезды взойдут и уснет прибой, дельфины плывут мимо нас с тобой. Дельфины, дельфины, другим морям расскажите, как счастлива я. Вечно, как море, и солнце светит, и для нас станет.